¡Suscríbete Я являюсь клиентом магазина Бали несколько лет, пока довольно все в порядке, вещи эксклюзивные, интересные, оригинальные и всегда в них чувствую себя уверенно. Я давно являюсь клиентом магазина Бали практически с самого его основания. С первой покупки. Я был приятно удивлен от комфортности и качества обуви, которые я купил. Потом по моим приобретением была одежда. Я понял, что сочетание одежды и обуви такой, как Бали, ну, наверное, это мой стиль. Давно знаем бренд Бали, это комфортная обувь, ни зимой не холодно, летом не жарко, Красивая, интеллигентно. Вот, и очень приятно, что этот магазин открылся именно здесь, в Донецке, потому что нам приходилось покупать эту обувь в Италии, в Швейцарии, даже в том же Риме. Не так представлены коллекции, как у нас. С удовольствием носим. Я являюсь клиентом, этого магазина с истоков его основания. Мне нравится этот стиль. Стиль э, и классика, и спортивный, и он особенный, наверное, скорее всего. С открытия пять лет. Для меня мода то, что идет мне. И с Бали у нас в этом плане взаимопонимание. Ну, вы знаете, можно много банально говорить о том, что Бали это ⁇ это качества, качество разумеется, это так, это имя, которое существует уже очень много лет. Ну, всегда приходить сюда приятно, здесь великолепная, всегда атмосфера. Встречают как родную. Очень много вещей от Бали. Прежде всего, это аксессуары. Я очень люблю сумки. Сумки, клатчи, портмоне. Это всегда есть у меня в моем гардеробе. Конечно же, много обуви, пояса. Все это есть. Я очень люблю этот бренд, и в моем гардеробе он занимает одно из первых мест. Майки, джинсы, футболки, рубашки, зимняя одежда, летняя одежда. Естественно, головные уборы, шарфы. Не заменим аксессуары, и самое главное, это, естественно, сумки. У меня есть прекрасные сапоги, которые я ношу везде. В основном это обувь. Обувь здесь шикарная. С каждого сезона, то есть платья, я очень люблю именно первую линию Бали. Платья, вот они прекрасно делают платья. Я присмотрела сегодня в магазине себе из новой коллекции обувь, сумку и верхнюю одежду. Я присмотрела прекрасные сумки, шопбек. Большие, красивые, вместительные, шикарные. Необыкновенная кожа. Берешь в руки, это просто чудо, с которым невозможно расстаться. Курточка? Она на мне. Соседней коллекции с этой осенней коллекции очень интересная есть еще сумочка, тоже стеганая. Вот я тоже на нее посматриваю. Простите, будьте oh, хорошими И лояльными. Мы вас любим. любим. Мы вас любим. Yeah. Спасибо yeah. большое. Большое спасибо всем клиентам, которые пришли поздравить нас. Это не просто клиенты, это наши друзья, которые сказали в наш адрес много теплых слов. С нашей стороны мы будем продолжать их радовать, дарить им мечту. Мы их всех очень любим. Большое им всем спасибо. Мы, как компания MTI Fashion и непосредственно как руководство Донецкого бутика, очень признательны всем гостям сегодняшнего вечера за то, что они сегодня делятся своими впечатлениями об этой марке, о коллекции, которая представлена здесь. Мы видим действительно живые комментарии, мы видим действительно те ну, непосредственные э, отклики о продукции Бали то ради чего, собственно говоря, мы работаем в этой стране. Я им пожелаю, конечно, процветания, конечно, успеха. Креатива, больше клиентов. Я хочу, чтобы также держали марку Бали, чтобы было приятно сюда ходить, вот как с первого дня. Такого же энтузиазма, такого же уважения и любви к марке, которую они демонстрируют каждый раз, когда ты сюда приходишь. Это на самом деле чувствуется. Процветания и богатых клиентов. Я хочу, чтобы они не изменяли своим традициям и э, не меняли свой стиль. С днем рождения!